Здравствуйте, дяди и тети, а также их родители. В этом видео я покажу пластиковые биомаски для минифигурок хищников, а также несколько минифигурок. Поехали! Сначала я вам покажу фигурки, которые вы, возможно, не видели или пропустили. Те, кто следит за мной в Инстаграм, наверняка их уже видели. Это фигурка Еуду, коренной житель родной планеты хищников. Эти фигурки я сделал ограниченной серией, все они имеют свой собственный номерной щит. Всего таких фигурок сделано 30 штук. Номера 1, 2, 3 я оставил для своей коллекции. Файлы для печати уничтожены, и сами такие фигурки я больше закупать не буду. Это фигурка Еудзу, тоже коренные жители солнечной стороны родной планеты хищников. Как только у меня появится больше свободного времени, я обязательно напишу свою версию происхождения хищников в виде небольших легенд. Эти фигурки тоже номерные и ограниченный выпуск, всего 20 штук. И номера 1, 2, 3 я оставил для своей коллекции. Это фигурка из моей коллекции, на которую я примеряю все аксессуары. Она не для продажи, это такой хищник-испытатель. Через него проходят почти все аксессуары, которые я отправляю. Принты на фигурке я делаю методом УФ-печати. Печатаю отдельно, сначала белый цвет, потом уже красочный цветной слой. Некоторые дизайны ближе к каноническим версиям из фильмов. Некоторые мои фантазийные работы из моей вселенной. Одна из моих любимых фигурок. Она подходит, как мне кажется, к хищнику-волку, еще молодому охотнику. Такой вариант волка еще до встречи с предалиеном. Охотник молодой крови, недавно прошедший курс молодого бойца, но своей ловкостью и сообразительностью уже обративший на себя внимание старейшин клана. А это уже фигурка повидавшего много славных охот на своем веку волка. Такой опытный охотник-воин с выбитым глазом, весь в шрамах, при полной амуниции, готовый к любым неожиданностям. Очень опытный хищник и профессиональный охотник. Это моя собственная разработка. Фигурка Хоракира, убийца ужасов или ужасный убийца. Это охотник за головами, профессионал-отшельник. Если провести аналогию со вселенной Звездных войн, то это похоже на Боба Фетта. Владеет всеми мыслимыми видами оружия, работает на разные кланы хищников и не только. Охотно принимает сделки, не противоречащие кодексу чести хищников. Его девиз: цель либо достигнута, либо уничтожена. Ни любви, ни тоски, ни жалости, короче. Это фигурка самки хищников, причем не просто самка, а королевских кровей. Фанатская версия моего собственного дизайна. У фанатов много различных теорий, но лично я придерживаюсь версии, что изначально хищники делились на мужчин и женщин. Я спросил своих подписчиков в Инстаграм, как назвать эту фигурку. И самый залайканный вариант был охотница, Hunters. Ну окей, пусть будет охотница. Эта фигурка хищ. Это отдельная, по моему мнению, ступень развития хищников. Отдельная раса хищников, которые заселили несколько планет и мутировали там в этот вид. Это те, которые выбрали путь поселения на богатых угодьях, сытую жизнь и отказ от охоты как таковой. Именно они впоследствии были порабощены аменгами, которые использовали их как гладиаторов для своих развлечений. Вы наверняка знаете эту историю из официальной легенды про альфа-хищника. Эту фигурку я сделал относительно недавно. Это фигурка хищника Красный Самурай, или как его еще называют, Большой Красный. Если кто-то не знал, это лидер клана хищников из Готэм-Сити. Да-да, у фанатов и эти вселенные пересекаются. Есть любительский фильм, который сняли фанаты-энтузиасты про встречу хищника с Джокером и Бэтменом. Итог поединка не показан, и фильм не дает ответа, кто победил. Но мы-то с вами в курсе, кто. Тем не менее, этот хищник в интересной броне красного цвета завоевал популярность среди фанатов. А для показа аксессуаров и масок я выбрал две нестандартные фигурки. Здесь уже приклеены дреды. Эта фигурка, например, совсем редкая, на ней не запечатана спина. Она, по-моему, в единственном экземпляре вообще. Фигурка в серию не пошла, и, возможно, я выставлю ее на аукцион в том виде, как есть. Перейдем к маскам и аксессуарам. Итак, начнем. Начнем, конечно же, с серых деталей.
Сейчас у меня всего раз, два, три, четыре основных цвета. И начал я тиражирование с легкой брони. То есть из пластика у меня пока что только эта броня сделана. Люди очень просили аксессуары из пластика, но я не фанат пластика, как бы объясню чуть позже почему. Но тем не менее просили, сделал. Сначала, конечно же, начнем с классики. Это маска Jungle Hunter. Это первый фильм, первое впечатление. Вот такой красавец получился. Почему я этот цвет выбрал? Ну, во-первых, в соответствии с фильмом. И, честно говоря, у некоторых ребят не хватает просто денег для приобретения моих металлических аксессуаров. А китайцы выпускают в таком же примерно цвете. И их детали можно комбинировать с моими и в дальнейшем подвергать дополнительной кастомизации. То есть пластик можно красить, это не металл, его можно красиво разукрашивать по-всякому, допиливать и переделывать под себя. То есть он царапается, пилится, сверлится вообще без проблем. Следующая маска также в сером цвете, это Guardian, хранитель. Маски детализированные по полной программе. Как вы видите, это копия моих оригинальных металлических масок. И как металлические оригиналы, маски опять же не работают без скальпа. Скальп это, скальп с дредами, это отдельная деталь из резины. Если скальпа с дредами нет, то маски не работают. То есть отдельно их на голову никак не присобачить. Маска попросту не будет держаться. То есть это бред пытаться нацепить биомаску без скальпа в моем исполнении. Делал так специально, чтобы сохранить каноничность. То, что маску можно снять и останется нормальный фейс с дредами. Следующим этапом было тиражирование маски городского охотника. У него по фильму, как и у Трекера-погонщика и у Фальконера Сокольничего из фильма «Хищники», цвет маски был больше похож на бронзу. В металле я их делаю в бронзе, но очень-очень редко. Поэтому мной было принято решение использовать вот такой цвет. Кирпичный такой цвет получился в итоге. Все подогнано, в принципе, все старался делать максимально аккуратно. Собственно, сам городской охотник, у него маска отличается, фанаты знают об этом. Она не только по цвету отличается, но и формой. Кстати, прицел у него с левой стороны, в отличие от мясника из джунглей. Вот такая маска получилась. К этой броне, естественно, подходит по цвету маска Сокольничего. В пластике не всегда удается удачно попасть в цвет. То есть вы видите, маска чуть светлее, чем броня. То такое, опять же, для последующей кастомизации это вполне годный вариант. Сюда в броню, сюда вот вставляется стандартная рука мини-фигурки, как держатель для пушки, либо каких-то дополнительной амуниции или оружия. Вообще Фальконер, как по мне, недооцененный персонаж немного. В фильме «Хищники» он только с Якудзой вышел 1 на 1, и, собственно, там была ничья. То есть не раскрыт персонаж, как по мне. Маска Трекера, погонщика. Это как Сокольничий из того же фильма «Хищники», Predators 2010 года. У него такие клыки, которые тоже можно покрасить. Так, с этим цветом вроде бы и закончили. Следующие маски, которые я вам покажу, это собственная разработка и отчасти, скажем так, это фан-арт.
Это истинная форма маски охотника за костями. Дизайн этой маски придумал чувак Майк Ло. Он же к нему придумал легенду. Я только дополнил ее тем, что придумал, что это маска сделана из кости Данунахера, которую он завалил вместе с ацтеком в парной охоте. Замечательный дизайн. Мне он очень понравился. Это, наверное, третья маска вообще, которую я сделал. Я предварительно списался с этим парнем в Фейсбуке. Обсудили все, мы до сих пор дружим. Он делает невероятные тоже штуки, но более такого большого масштаба. Спросил у него разрешения, можно ли использовать ее дизайн. Он ответил, да, без проблем вообще. То есть для популяризации нашей любимой вселенной, почему нет? Мы как бы делимся разработками и вообще общаемся. Вот такая маска охотника за костями. А охотился он в моем представлении на странное животное под названием Да ну нахер. Почему да ну нахер? Когда его увидели первый раз хищники, они воскликнули да ну нахер. Вот такая маска интересная. Но это уже полностью моя разработка. Что-то среднее между человеческим черепом и, не знаю, королем ночи из Игры престолов, что ли. Как по мне, ну, такой очень необычный персонаж у меня получился. Такой колоритный и узнаваемый, я надеюсь. Но фанаты хищников, с которыми я общаюсь и которые приобретают у меня продукцию, в принципе, приняли его позитивно. Я бы даже сказал, на ура. Так что я считаю, что это вполне годно и достойно получилось. Вот они вдвоем, два этих перца, охотник за костями и ацтек, завалили да ну нахера, которого никто не мог завалить. И, собственно, в награду за это из костей этого животного были сделаны супер прочные, непробиваемые маски этим двум типам. Ну, естественно, черный цвет. Как я мог пройти мимо него? Никак. Тоже легкая броня. Из него, из этого цвета, черного цвета, сделана маска Берса. Берсеркер. Изначально у меня шла маска отдельно. То есть без челюсти. В металле. Потому что челюсть у этого хищника это как трофей. Украшение. Она должна была быть сделана из какого-то другого материала, не из металла, как я считаю. И я для металлической маски делаю челюсти отдельно в белом пластике, а металлическая маска черного цвета отдельно. Ну, ребята просили тоже, можно ли сделать вот так, единым целым, маска с челюстью. Ну, пожалуйста, можно. Если хотите, опять же, можно впоследствии кастомизировать и зараскрашивать как вам угодно. Хоть челюсти отдельно, хоть маску отдельно. Ну, просто предельно аккуратно. Как по мне, разъединенная версия мне больше нравится. Ну и, конечно же, в черном цвете маска волка. Волк это вообще абсолютно, как по мне, бомбический персонаж, которого многие фанаты просто обожают и ловят кайф от него. Это именно тот, кто сразился с Предалиеном. Нам исход битвы не показали в фильме «Чужой против хищника. Реквием». Ну, то, что там все взорвалось, но мы-то знаем, кто на самом деле бы победил, правда? Вот следующая маска. Это моя версия, ну, фан-версия, я бы так сказал. Какую бы маску получил охотник Шрам, если бы выжил в бойне с королевой ксеноморфов? Это маска охотника на королев ксеноморфов. Те, кто побеждает, мало того, что удостаиваются определенных украшений на дреды, но и получают такую вот козырную маску. Ну, право носить такую очень необычную маску. Мне она очень нравится, как получилось. Вот.
Вообще планировал сделать больше гораздо, но 2020 год внес свои коррективы. Да, ну, ничего страшного, прорвемся, как говорится. Вот, делал под этого чувака, под Red Samurai доспехи, но промазал с цветом, прям конкретно так промахнулся с цветом. Но решил не выкидывать, доработать немножечко. И это получился комплект Кровавого Ангела. То есть здесь дополнительно нанес принт на маску, типа след от окровавленной руки. По легенде он с кем-то там боролся, сражался, или кто-то пытался снять у него маску во время битвы или охоты, либо просто вот таким образом по ней мазанул в процессе битвы. Но тем не менее я решил оставить эти комплекты. Даже несмотря на то, что промазал с цветом, но это получился, как по мне, очень такой органичный тип с ограниченным тиражом. Я не знаю, сейчас они на сайте доступны уже или все раскупили. Всего их вообще там, по-моему, 13 комплектов было. Ну, вот такой комплектик имеет право быть. И он эксклюзивный. И даже при всем моем желании я не смогу его повторить. Я просто в цвет также не попаду опять. Вот. А почему не люблю пластика, люблю больше металл? Потому что вот сделал маску в пластике. В металле она у меня уже давно. Маска кровавого ткача, как его называют. Маска плагуя, чумная маска. Но не выставляю ее на продажу, потому что здесь очень тонкие места получились. То есть, если в металле все прекрасно, то здесь очень тонкая перемычка и с легкостью может сломаться. А я не могу просто людям такое предлагать, тем более за деньги. Она очень хрупкая получилась. Ну, если кому-то нужно, я бесплатно вложу, пока есть. Если кому-то надо, там, заказ будет, буду вкладывать. Ну, не знаю, буду ли я их переделывать или нет. Вообще эти маски классные, мне нравятся. Это из игры Predator Hunting Grounds. Но вот в пластике слишком хрупкие вышли. Собственно, вот все, что мы имеем на данный момент, на начало 2021 года. Да, чуть позже я постараюсь запилить видео, как эти маски можно легко кастомизировать, раскрашивать, ну или что-нибудь еще. Оставайтесь на связи. Лайк, шер, что там нужно делать в этих ваших интернетах. Всем удачной охоты. Пока.